Вот мое сегодняшнее приобретение с базара. Полностью взял эту фигню. С проводами, со штекерами. На насос провода. Все, моя старая. Вчера поставил насос, давления нету, снял. Начал испытывать. Она отсюда откуда-то брызжет. Ну все, короче, отработала свое. И вот помимо прокладки и ремонта головки, плюс бензонасос, плюс вот эта штука, куда бензонасос вставляется, трубки, мрубки, все. Вот и плюс еще коммутатор. Как он, коммутатор, датчик холла. Он наполовину работал. Искру давал. На топливный насос не давал. И на форсунки не давал. На искру давал и на тахометр давал. Все, его заменил. Теперь сейчас вот этот насос соберу, все поставлю. И будем запускать. Ну все, насос на место поставил. Все провода подключил. Сюда штекера. Сейчас буду в бак ставить. Ну, сейчас вставляю. Вот это все убираю. Это старые непонятки. Сейчас будет новый штекер у нас. Новый насос. Должно все заработать. Ну тут собрал. Сейчас попробую давление проверить, сколько он качает. Тут с фильтра снял шланг. Вот, прибабашил манометр. И через волюметр попробуем. Давление падает почему-то. Тут со шланга текет. Хомут надо другой. Давление почти до 6 упало. Сейчас найду хомут другой, поставлю. Ну все, хомут поменял, чуть-чуть давление дал. А теперь здесь он сифонит. Ну, давление вроде дает. Сейчас посмотрим, как качает, сколько выдает он. Отсоединил манометр, баклашечку поставил. Сейчас посмотрим. Что-то слабо опять он. Должен давить хорошо. Ну все, вроде собрал. Единственное, ремень генератор не ставил, потому что кожухи там, пластмасски эти плохо ставить. Сперва их надо поставить, потом ремень. Их тоже пока не ставил, все метки выставляю туда-сюда. По топливу у нас сейчас в рампе. Так, не вижу я. 2 очка, 2,2. Ну, сейчас попробуем запуститься. Первый запуск.
спустилась. Генератор показывает лампочку. Не подключенный. Ну все, сейчас дособираю.